Истина божественного сотворения жизни. Серия для детей. Ребята, знаете ли вы о том, как много живых существ обитает на Земле? И все эти животные такие разные, но очень милые и веселые. Носороги и слоны, белки и зайцы, совы, кошки и собаки. Или же как много на Земле растений. Самых нарядных одеяний нашей планеты. Зеленые бескрайние леса, всевозможные удивительной красоты цветы, розы, ромашки, маки. Мы любуемся ими, их удивительной расцветкой и бесподобными формами, вдыхаем в себя их нежные ароматы. Всеми нами любимые вишни или красные спелые помидоры, персики и еще многие другие блага, одно красивее другого. Но красоты нашей Земли не ограничены только лишь милыми животными и разноцветными растениями. Перед вами глубины синих морей. Они покрывают большую часть нашей планеты и тоже таят в себе удивительный мир. Разноцветные рыбки-клоуны, устрицы, крабы, кораллы и еще бесчисленное множество других существ обитают в подводном мире. В таком случае, ребята, увидев перед собой всю эту красоту и гармонию в природе, мы должны задать себе несколько очень важных вопросов. Например, откуда на Земле появилось так много животных, совсем не похожих друг на друга? Как образовались горы, реки и моря? Как природа смогла установить такой порядок во всем мире? У кого звери узнали, как им надо вести себя и жить? Кто научил деревья выращивать эти сладкие красивые фрукты, одно вкуснее другого? И как произошли мы, люди, которые видят все это вокруг и так много знают? На эти вопросы люди, как правило, дают два разных ответа. Одни люди говорят, что все на нашей планете произошло само по себе, случайно. Это утверждение еще называют теорией эволюции. А основоположником этой теории был английский естествовед Чарльз Дарвин, который жил 150 лет назад. С другой стороны, очень многие мыслители и ученые считают, что живые существа и весь порядок на Земле никак не могли возникнуть сами по себе, случайно, и являются произведениями всемогущего Создателя. Этот великий и всемогущий Создатель – Аллах, Господь всех миров. И правильным ответом на все наши вопросы будет этот, ребята. Потому что каждое живое существо в природе своими удивительными особенностями доказывает нам существование Создателя.
Попробуем рассмотреть правоту нашего утверждения на одном примере. Ребят, давайте отправимся с вами прямо сейчас в небольшую прогулку по берегу моря. Хорошо, что море сегодня не очень волнуется. Хотя утром на море все-таки были небольшие волны. Вы ведь знаете, ребята, что когда волны ударяются о берег, они передвигают с места на место камешки и песчинки. Так на берегу могут образовываться маленькие холмики и кучки песка. Но на этом берегу есть еще кое-что, ребят. Посмотрите, что же это? Это крепость из песка. Взгляните, как хорошо она спроектирована. У нее есть ворота и даже башни. Она окружена высокими стенами, а вокруг нее сделаны даже рвы, наполненные водой. Крепость стоит как настоящая. Теперь давайте спросим у самих себя, может ли такая крепость появиться сама по себе, благодаря волнам, ударяющим о берег, или дующим ветрам, то есть без участия человека? Конечно, вообразить себе такое просто невозможно и нелепо. Крепость построена очень детально, и всем понятно, что кто-то долго строил ее с большим старанием. Перед нами очень точный проект, и все мы хорошо знаем, что такое сооружение может построить только кто-то очень разумный. Такой план не может появиться сам по себе. Так вот, ребята, изучая природу и все живые существа, мы должны рассматривать окружающий нас мир такими же глазами. Если даже крепость из песка не может появиться случайно, то могут ли возникнуть случайно сотни тысяч живых существ на нашей Земле, которые обладают очень сложными строениями тела